Всем огромный привет и добро пожаловать на мой канал. Сегодня у меня видео о косметических пустых баночках. Кому интересно такого рода видео, оставайтесь со мной и приятного вам просмотра. Видео я начинаю с тоника от особой серии «Родниковая вода». Здесь объем 260 мл. Ну, кто смотрит видео постоянно, знает, что я его всегда показываю в пустышках, в косметичке на месяц. Потрясающий тоник, он мне очень нравится, потому что у него большой объем, бюджетная цена, приятный аромат. Он прекрасно очищает кожу, кожу не стягивает. Наоборот, вот кожа какая-то увлажненная, напитанная после использования. Но она не блестит, не жирная, ничего такого. Просто вот ощущение какой-то увлажненности, мягкости. Я даже рассказывала как-то, что первый раз я еще побоялась, вдруг там какие-то масла, потому что прям вот по ощущению, как будто что-то вот не липкое, не жирное, но вот кожа до того была мягкая. Я даже думаю, вот не дай бог какие-то высыпания будут, но в составе вроде ничего такого нет. И в принципе вот пользуюсь уже более года таким тоником, покупаю не первый раз, и никаких проблем нет. И, в принципе, могу посоветовать, попробовать. Я покупаю в Ашане, там цена вопроса меньше 100 рублей, может быть 60 с чем-то, ну или 80 с чем-то, я не помню. Но не дороже. Я даже вот в июле 2020 года сделала себе запас такой годовой. И я даже думаю, мне чуть больше, чем на год хватит. И потом буду покупать. Ну, потому что если мне косметика подходит, я уже и не ищу что-то новое. Я экспериментировала, но до тех пор, пока не нашла то, что действительно мне вот нравится, подходит, ну и так далее. Просто я еще, когда первый раз воспользовалась, я помню, что кто-то ругал эту косметику, думаю, ну мало ли. Следующее — это зубная паста Aquafresh, мягко-мятная, 100 мл. Ну, здесь нам обещают свежее дыхание, крепкие зубы, здоровые десна. Свежее дыхание, да. Крепкие зубы, ну, мне сложно сказать, потому что они или крепкие, или не крепкие. У меня, к сожалению, с зубами, с эмалью проблема, поэтому лучше и крепче они точно не станут ни от этой, ни от другой пасты. Вот. Насчет десен, ну, слава богу, хоть тьфу-тьфу, вроде этой проблемы нет, поэтому не знаю, но тоже не уверена, потому что какое-то время какие-то легкие проблемы у меня были, но когда я стала пользоваться ирригатором и электрической зубной щеткой, они ушли, потому что этот регулярный массаж все проблемы решил. Зубную пасту повторять не буду, она, конечно, не термоядерная, но и не такая мягкая, как я привыкла. Она как-то уж очень пенится и очень сладкая, и мои чувствительные зубы вообще, да, в кавычках были мне благодарны. Ну ладно, я ее закончила, и слава богу. Правда, к концу использования я уже даже немного привыкла. К тому же, по-моему, там есть фтор, а я обычно использую другую зубную пасту, просто хотелось какого-то разнообразия, ну вот и взяла. Дальше от Natura Siberica легкий крем для рук для ежедневного ухода. Увлажняет и смягчает. Объем 75 мл. Сейчас, минутку. Вот такой тюбик. В общем-то, прекрасный крем, нежный косметический такой аромат. Руки постоянно тянулись к этому тюбику, постоянно пользовалась, ну и довольно-таки быстро использовала. Ну, за месяц где-то для меня это быстро. Хорошо ухаживает за руками, в принципе, минут через 5 уже можно что-то делать, то есть он не супер жирный, не липкий, хороший. Дальше крем для лица, ретинол, H-контроль в объеме, я не знаю в каком объеме, вот
такая упаковка. Тюбик шел еще в этом самом, в коробочке. Аромат тоже нежный, приятный и косметический. Но опять, это по моему восприятию. Первые, наверное, неделю даже где-то я использовала и была в полнейшем восторге, потому что крем делал какие-то чудеса. Лицо преображалось, я думаю, ой, как классно. Вот здесь, к сожалению, никакой информации нет, а коробку я, если даже, наверное, выкинула. Но там, по-моему, курс 45 дней, где-то так. Я использовала месяц, где-то через неделю я уже перестала видеть результат, но поскольку неделю я его видела, я решила, думаю, я буду дальше пользоваться. Ну и вот месяц. Потом у меня начались проблемы с кожей, но я прекратила использование этого крема, но потом я поняла, что дело не в нем, потому как нужно было почистить немножко организм, я пропила полифипан, у меня проблемы с кожей ушли. Но я вернулась к прежнему уходу, а до этого крема не доходили руки. Вот сейчас я достала, вымазала все на лицо, на шею в качестве маски. Но, может быть, я просто до вечера как бы оставлю, просто излишки уберу салфеткой. Ну, вот то, что рассказала, то рассказала, потому что как бы какого-то такого долгосрочного эффекта там точно нет, по крайней мере, на моей коже. Но неделю он работал, стоит он меньше 200 рублей, я не знаю, покупала в Ашане, там и гиалурон, и еще что-то есть, вряд ли я буду пробовать, а вам посоветовать, не посоветовать, не знаю, можно, конечно, попробовать. И сейчас, когда я его достала, он у меня прям недолго. Я вот реально его купила, сразу в первый день начала использовать. И, может быть, он у меня месяц лежал, скорее всего, тоже не больше, месяц-полтора. Но по итогу, вот сейчас аромат не изменил ничего. Но когда я открыла, стала выдавливать, прям жидкость вылилась. Но я потом все это взболтала, и нормально. Тоже имейте в виду. Думаю, что это для кого-то может быть важным. Выбрасываю тушь от Faberlic Endless Volume. Вот такая тушь. Я ее купила, попользовалась, мне не понравилось, отправила в Питер. Думала, там сойдет, потому что бываю я там все-таки не так часто. В итоге у меня там скопилось 2 неудачные туши от Faberlic. Одну решила забрать. По принципу, может быть, зайдет. Кисточка. Какую-то еще тушь я отправила, потому что мне кисточка не зашла. Здесь кисточка вроде как нормальная, силиконовая, но я, правда, люблю и силиконовые, и не силиконовые. Но у меня здесь претензия другая. Дело в том, что я водостойкую тушь не люблю. Но я вот люблю какая-то обычную. Но, во-первых, здесь добавлена вощина. И для глаз это уже не очень хорошо. У многих на это аллергия. Во-вторых, ну вот я ее наношу, да, ресницы классные, все дела. Но она оставляет всякие там отпечатки. И более того, когда ее при этом начинаешь смывать, за счет этой вощины все по глазам размазывается. А я не хочу ради одной туши покупать еще какое-то средство более сильное. Я люблю обычную умывалку для лица, вот у меня от особой серии. Умывалка справляется идеально. Я даже когда потом тоником лицо протираю, все чисто. А это я люблю холодной водой умываться. Здесь я раза 4 вынуждена была смывать эту тушь, и она, понимаете, она просто развозится, и прям вот этот воск. Пришлось уже теплую воду, причем такую основательную, включить. Это безобразие. Поэтому тут больше половины, как говорится, но я не буду не возиться с этим, потому что зачем мне это надо? Нет, у меня на самом деле есть сыворотка от Биоре. Но опять же, я не хочу с этим связываться, мне вот прям ни разу это не интересно.
Так, что еще у меня здесь? Так, по-быстрому у меня просто разряжается телефон. Что еще? Платочки использовала, в принципе. Ну как, в сумочке были, вот закончились. Нормальные платки. Про салфетки долго рассказывать не буду. Они хорошие, дешевые, устраивают. Так, бумагу для запекания. Это я в другом видео покажу. Что пакеты вот такие вот из магазина Светофор, они достаточно тонкие, но пока не подводили. В принципе, специально за ними не поеду, но при случае куплю. Стоили то ли 20 чем-то, то ли 30 чем-то рублей. Ну и крем для лица Карина от фабрики Свобода. Тоже показываю в покупках, в пустышках. Сделала себе годовой запас. Тоже хватит мне больше, чем на год. Потрясающий гель. У него яркий парфюмированный ретро-аромат, но он выветривается быстро. Всякие высыпания проходят, хорошо увлажняют. Просто супер. Так что уже пользуюсь тоже более года. Ну что ж, а это видео я буду завершать. Если оно вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, жмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Благодарю вас за просмотр. Всем пока-пока.